Друзья, напоминаем, что у нас есть вся продукция Quadlock, начиная от крепежей и заканчивая чехлами на любые модели телефонов, включая пленки, защитные стекла и прочие аксессуары. В том числе долгожданные чехлы на все iPhone 15 серии, включая защитные крышки, стекла и другие аксессуары. В наличии есть как оригинальная версия, так и версия Mag со встроенным магнитом, при помощи которого вам будет намного удобнее крепить телефон в автомобиле, в офисе или дома. Также Mag-версия чехлов полностью совместима с классическими мотоциклетными креплениями. А классический чехол подойдет тем, кто использует его только на мотоцикле. Если вам нужно надежное крепление, то это Quadlock.